Доброго ранку, ви дивитесь навчання ком'ює. Сьогодні дуже урочиста подія вручення дипломів студентам заочного відділення Кіровоградського інституту комерції. Ось вона, долго отшикована мыть, зачитание наказу про присвоение квалификации бакалавра, та отримання студентами выпускниками своих дипломов. В этот такой замечательный весенний солнечный день мне бы хотелось поздравить вас, дорогие выпускники, с достаточно серьезным событием, потому что 4,5 года назад вы выбрали институт коммерции для того, чтобы, ну, скажем так повысит свой профессиональный уровень, я думаю. Студенты, заочники – это большие трудяги. И сегодня мне очень приятно отметить, что ваш такой э, длинный путь получения диплома заканчивается. Это радостное событие. Главное, я думаю, что вы научились, э, собственно. То, что необходимо в жизни, это все время учиться. Если человек не останавливается на достигнутом, он всегда достигает и больших каких-то вершин в своей профессиональной деятельности. Я бы хотела вам пожелать дальнейших успехов и творческих, и профессиональных, и в личной жизни. И главное, чтобы вы достигали всегда тех целей, которые вы ставите перед собой. Поэтому я вам желаю крепкого здоровья, успехов, удачи. И желайте многого. Пусть все сбудется. В этот прекрасный мартовский день я сегодня получила диплом бакалавра в Кировоградском институте коммерции. В будущем хочу стать маркетологом вот, и планирую поступать на шестой курс. Мы ждем вас в Кировоградском институте коммерции. В этот день я хотел бы пожелать студентам-выпускникам нашего вуза найти себя в профессии и стать профессионалами с большой буквы. Тож не будемо заважати нашим випускникам святкувати отримання дипломів. Я хочу вам нагадати, якщо ви хочете бути успішними, навчайтесь у Кіровоградському інституті комерції. До зустрічі в навчанні комюей.